общем-то, очень необычное для нас событие, потому что много иностранных гостей выступало в этом зале, но мы надеемся, что данное мероприятие, оно послужит началом миссии, которая, возможно, даст какие-то новые плоды, какие-то новые возможности для сотрудничества, новые проекты. И в конечном счете все это, разумеется, делается для того, чтобы наши дети, наши студенты, они дружили между собой. И я не побоюсь этого слова, для того, чтобы именно на уровне, может быть, нового поколения, на которое у меня лично очень большие надежды, заложить основу каких-то нормальных взаимоотношений во всем мире. Извините за пафос, но это очень важно, потому что в прошлом году, расскажу вам маленькую историю, несколько наших старшеклассников, студентов, приехали во Францию, где нас совершенно потрясающе приняли. Консерватории городов Жантии, Аркёй и Вильжуиф. Мы сыграли несколько концертов, и самым важным событием было, собственно, возможность пообщаться, так как дети жили в семьях французских, они познакомились с новыми людьми, с новой культурой, с новым каким-то жизненным социальным укладом. Они посетили какие-то культурные центры Парижа и Франции, побывали, например, на заводе музыкальных инструментов Сельмер, и вместе играли концерты, для которых была специально подобрана программа. И вот ответом на это стало желание французских наших друзей новых посетить Москву в этом году. И, собственно, вот если мы приехали туда вшестером, да, то, соответственно, гости наши приехали уже в двойном объеме. И я думаю, что если таким темпами это будет продолжаться, то лет через 5 мы уже будем ездить всей школы и всей консерватории в гости друг к другу. И я думаю, что это будет для всех очень интересно. Вот Полина в первом ряду говорит «да». Вот. И когда я думаю об этом, тоже вот это вот «да», оно у меня всегда срабатывает. Я не буду много говорить, я хочу представить, кто у нас сегодня участвует. Так, у нас на сцене сводный оркестр студентов консерватории города Жантии, консерватории города Аркёй, это предместье Парижа во Франции, и студенты Московской средней специальной музыкальной школы имени Гнесина. В первом отделении прозвучит музыка разных композиторов, вот именно для такого мини-духового оркестра. И сейчас я хочу пригласить на сцену нашего главного, скажем так, музыкального координатора, которая, собственно, сделала возможным наш прошлый приезд, потому что открыла двери своей консерватории, вместе с директором, который, к сожалению, не приехал. Это Вивиан Лопес-Вебер, дирижер. Очень инспирация. Итак, начинает наш концерт «Славянский марш» Антонина Дворжика.
В прошлом году, когда мы планировали поездку во Францию, возникла идея написать какое-то произведение специально для этой встречи, потому что состав оркестра, хотя по Франции был объединен сводный оркестр из студентов 3 городов, там получался довольно специфический состав, в котором были разные самые инструменты, и струнные, и духовые, и фортепианные, и ударные. И мы с Вивиан обсудили этот состав, и я решил написать 2 небольших пьесы для этой поездки. И сегодня мы хотим повторить в немного измененном составе эти 2 пьесы. Они называются «Колыбельная» и «Ирландская фантазия».
Я хочу поблагодарить, во-первых, всех вас, что вы пришли, да, и поблагодарить, конечно, всех наших студентов, которые приняли в этом участие, потому что так как время пребывания наших гостей в Москве очень ограничено, у нас, по сути, было всего 2 репетиции, на которые все очень организованно приходили, так что, друзья, спасибо. Сейчас прозвучит очень известное сочинение, которое, возможно, никогда не звучало в этой школе по причине того, что вообще в оригинале оно написано для огромного оркестра, хора, солистов и вообще очень большое произведение. Но сегодня прозвучит фрагмент из него. Это произведение Карла Орфа, которое называется «Кармина Бурана». Вступление из Кармина Бурана Орфа сейчас прозвучит в исполнении нашего сборного оркестра.